Ассаляму алейкум. Здравствуйте еще раз, дорогие друзья. Сегодня мы продолжаем наш урок по изучению Корана, по чтению Корана. Сегодня у нас очередная сура. Это сура Курайш. Вот здесь написано Сурату Курайш. Сурату Курайш. Сура Курайш. Как всегда, я прочитаю каждый аят, объясню, какие правила здесь в каждом аяте есть. Потом уже каждый аят по 3 раза медленно буду читать, чтобы вы успели за мной повторять и закрепить эту суру. Итак, начнем. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Первый аят. لإيلاف قريش. Здесь ли, вот буква лам стоит и касра. Здесь ли и вот эту касру не тянем, ни в коем случае. А вот стоит потом буква алиф, вот эта буква алиф, под ней хамза, под буквой алиф хамза, потом касра. И вот после касры, после алиф, здесь стоит буква я, которая без огласовок. За счет этой буквы я мы уже вот эту касру тянем 2 раза. Это правило называется мад таби'и. Соответственно, еще раз хочу сказать, первую касру мы не тянем, а вторую касру мы тянем 2 раза. Получается ли-и. Я просто несколько раз повторяю, чтобы закрепить. Ли-и-ла-фи. Вот эту фатху мы также тянем за счет вот этой подсказки, прямой палочки, которая вот здесь есть. Мы за счет этой подсказки вот эту фатху тоже тянем 2 раза. Опять это правило, как вот здесь, мад таби'и. Получается вторую касру, а затем вот эту фатху мы тянем по 2 раза. Получается ли-и-ла, ли-и-ла-фи. А эту касру опять мы не тянем. Если какой-либо причины подсказки нет, мы не имеем права тянуть ту или иную огласовку. Получается ли-и-ла-фи. Затем каф, буква каф, она твердая, поэтому не должно звучать как ку. Здесь буква ра стоит с фатхой, фатха приобретает оттенок о, то есть твердо, кура, не надо кура читать, ра, это неправильно, кура. Теперь смотрите, курайшин. По идее здесь шин, есть огласовка, в данный момент танвин касра. Но так как мы решили остановиться, здесь появляется сукун. Здесь при остановке предпоследняя буква оказалась буква я с сукуном. Это правило, это вид мад, это вид удлинения, звучит как мадлин. Мадлин относится к 2 буквам. Это когда буква я с сукуном или вау с сукуном. Вау с сукуном вот здесь придет. Я вперед забегаю, просто вам показал, тоже объясню. Вообще в этой суре везде мадлин есть в конце. Это означает, что вот эту е с сукуном мы должны удерживать 4 до 4 раз. Получается Курайш. А если Курайш сказать, это неправильно, это ошибка. Поэтому Курайш. Но, еще раз говорю, когда мы говорим Курайш, вот так читаем, если мы решили остановиться,
Если вы решили не останавливаться, продолжить, вот это то, что танвин, окончание, края танвина ровно расположены, уже говорит о том, что ин курайшин надо читать четко. То есть вы сюда, даже сюда не смотря, грубо говоря, вы можете сказать, что это правило изхар, то есть явное или ясное или четкое чтение. То есть, если вы решили продолжить, надо читать «Ли-иля-фи курайшин иля-фихим». Курайшин иля-фихим – это неправильно, так не надо делать. Еще раз говорю, при остановке курайш. Если вы решили не останавливаться, будьте добры, не удерживайте, просто курайшин читайте и идите дальше. Но лучше останавливаться и лучше читать ли-иля фи курайш. Вот так. Идем дальше. Иля фихим рихлата шитаи вассайф. Здесь иляфихим. Вот алиф стоит, хамза, а потом касра. После касры стоит вот такой значок. Этот значок не просто стоит. Этот значок дает нам подсказку, что будь добр, вот эту касру тяни 2 раза, то есть опять мад таби'i. Получается иля. По идее здесь должна стоять буква я, вот здесь, потому что ли-иляф, и вот это ла, если убрать слово иляф, вот здесь тоже иляф, если здесь хим убрать. Это одно и то же. Я не знаю, если честно, почему они сюда букву я не написали, а написали просто подсказку. Ну, грубо говоря, подсказка есть, альхамдулилля, да, сейчас не будем углубляться, почему они не написали, просто я хочу сказать, что вот эту касру надо тянуть 2 раза. И ла. Здесь ла, как вот в этом случае, опять вот эта прямая палочка дает нам подсказку, что будь добр, вот эту фатху тяни 2 раза. То есть и тут получается, что мад таби'i. И ла фихим. Вот так. И ла. И тянем, и а тянем. И ла фихим. Фихим. Х это самая мягкая ха. Она выходит, произносится на выдохе. Хим, как вот у вас выдох идет, выходит. Хим, не напрягаясь. Хи. Хим. Иля фихим. Здесь над буквой мим стоит подсказка. Сукун есть. Значит, мим читаем четко, как есть. Мы читаем мы. То есть м читаем как м. Иля фихим. Если не будет сукуна, тогда через нос мы должны были читать, да? Иля фихим. Вот так. А здесь иля фихим. Уже четко дает понять. Это изхар шафауия. Правило называется изхар шафауия. Дальше идем. Рихлята. Буква ра стоит с касрой. Уже ра надо читать мягко. Не надо рихлята. Рихлята. Это ошибка. Не надо ри. И, то есть мягко. Рих. А здесь уже ха, она гортанная, но не хриплая. То есть не надо рих читать. Это ошибка. Рих. Вот в отличие от вот этой ха, это уже немножко надо напрягать гортань. Рих. Но за счет того, что она немножко, скажем, она не то чтобы твердая, да, немножко с напряжением выходит, за счет этого не надо вот эту мягкую касру делать твердой. То есть не надо ри, не надо ри. Рих, ла, та. Ла, она здесь фатха мягкая, та, здесь уже алиф минуем, алиф не будем читать,
Опять вот этот значок подсказка, что алиф не надо читать. И после алифа здесь и букву лам пропускаем, потому что следующая буква, мы видим, что над буквой лам не стоит сукун. Мы видим, что следующая буква стоит с ташдидом, с удлинением, или с шаддой, как некоторые говорят. Это уже указывает на то, что эта буква шин в данный момент, она солнечная. Поэтому после огласовки фатха сразу же переходим на букву шин, ш. Получается рихлаташи, рихлаташи, рихлаташитаи. Слово ашитаи – это одно слово. Поэтому здесь в одном слове встретились алиф, и после алифа стоит хамза. Это указывает на то, что этот вид мадда, удлинения, называется мад муттасил, поэтому вот эту фатху нужно тянуть 4 раза. Это обязательно. Получается рихлаташитаи вассайф. Ва здесь фатха, и после фатхи алиф минуем, лам минуем, то есть алиф и лам не читаем. На то, что алиф не надо читать, стоит подсказка. На то, что лам не надо читать, тоже есть подсказка. В смысле, подсказка заключается в том, что над лямом не стоит сукун. Вторая подсказка заключается в следующей букве. То есть следующая буква стоит со знаком ташдид или с шаддой, с удвоением. Получается, алиф и лам пропускаем, и после фатхи сразу переходим на букву сад. Хочу сказать, буква сад, она удваивается, и она твердая. Твердая, это означает, что вот эта фатха приобретает оттенок о. То есть, васса, са. Не са, а са. Са твердая. Вассайф. Здесь сайф, вот это мадлин, вот как в этом случае. Я хочу сказать, если вы решили остановиться, тогда будьте добры, удерживайте до 4 раз. То есть вассайф. А если вы решили продолжить, тогда букву я не надо удерживать. Надо вассайфи фальябуду. Вот так. Но лучше останавливаться и читать вассайф. Вот так. Дальше идем. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ فَلْيَعْبُدُوا. Здесь надо лям сукун, но лям надо читать мягко, то есть как будто после буквы лям стоит мягкий знак. Не надо фал ябуду, а фаль я. Здесь буква айн с сукуном, то есть гортанная. Получается фалья буду. Здесь вот за счет того, что здесь стоит буква вау без огласовок, вот эту даму мы тянем 2 раза, это мад таби'i. Здесь стоит алиф, и над буквой алиф стоит такой знак. Это означает, что букву алиф ни в коем случае не надо читать. То есть буква алиф не влияет на огласовку вот буквы вау. Почему я говорю? Потому что некоторые ошибаются, и некоторые читают фалиябуду ва. Это ошибка. Во-первых, над буквой вау не стоит фатха. То есть, если ни одной огласовки вы не видите над буквой, вы не имеете права а или и или у от себя, грубо говоря, вот здесь придумывать. Поэтому фальябуду. Во-вторых, здесь дают подсказку, что алиф не надо читать. Алиф здесь ставится для того, чтобы если с грамматической точки зрения посмотреть, алиф ставят для того, чтобы дать понять, что вот эта вау, она не коренная буква. Но мы сейчас не уйдем глубоко в грамматику, я просто хочу сказать, что алиф не надо читать. Фальябуду. Дальше идем. Робба. Буква Ра стоит с фатхой. Фатха приобретает оттенок О. Р читаем твердый. То есть Ра. Не надо Ра. Это ошибка. Ра твердо. Робба. Ба удваивается. Робба.
Хадаль. Вот буква ха стоит, фатха, и вот здесь значок, прямая палочка. Вот эта прямая палочка уже подсказка, что вот эту фатху надо тянуть 2 раза. Это мад таби'i. Здесь тоже было мад таби'i. Хадаль. Вот теперь смотрите. Не будь вот этого слова, вот так, я вынужден пальцем закрыть, вот так. Не будь вот этого слова, мы бы хада. Вот эту фатху тоже надо было тянуть 2 раза, мад таби'i, было бы. Ключевое слово было бы. Но здесь ха, вот это мад таби'i, а здесь, несмотря на то, что алиф стоит без огласовки, мы не можем сказать, что здесь мад таби'i. Почему? Потому что мы после фатхи должны сразу же переходить к другому слову, к следующему слову. Поэтому хадаль, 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 не хадаль. Это ошибка. Хадаль, хадаль. Вот здесь мад таби'i, ха, а да уже нет, не мад таби'i. Хадаль. Здесь алиф не читаем, пропускаем, вот здесь подсказка. Здесь уже над буквой лам стоит сукун, это уже подсказка, что лам читаем, значит, следующая буква, в данный момент буква ба, она лунная буква. Получается хадаль байт. Здесь с буквой я опять тот же случай, как Курайш или Ас-Сайф. То есть при остановке я надо тянуть 4 раза, удерживать точнее, это мадлин. А если вы решили продолжить, хадаль байтиллади, я уже не надо удерживать. Но еще раз говорю, лучше останавливаться и читать хадаль байт. Вот так. Дальше идем. Здесь алиф стоит и такая подсказка. То есть алиф не надо читать. Алиф не надо читать в каком случае? Если вы решили продолжить. То есть байтиллади, байтиллади, байти после касры сразу переходите на букву лам. Но так как мы здесь остановились, здесь мы должны алиф читать. Теперь какая огласовка должна быть у алифа? А или И или У? Здесь А, 100%. Почему? Потому что следующая буква после буквы алиф, здесь стоит буква лам. То есть это определенный артикль аль. На то этот артикль и называется аль, это уже указывает на то, что всегда надо читать аль, а. Поэтому называется определенный артикль аль. Не говорится иль или уль, именно аль. Получается аллави, алла, лам читаем, здесь удваивается. Почему удваивается? Потому что по идее здесь стоит слово аль, а потом лави. То есть, грубо говоря, 2 буквы лам встретились. Первая буква лам относится к определенному артиклю аль, а второе относится к слову лави. Поэтому они написали не 2 буквы лам, написали одну букву лам, но с ташдидом или с шаддой, со знаком удвоения. Здесь буква даль, она межзубная. Теперь касра стоит. И здесь одно слово заканчивается на касру, точнее на букву я, вот это буква я, хотя здесь 2 точек нет. И следующее слово начинается на хамзу, вот следующее слово. Это мад мунфасиль, то есть, грубо говоря, до 6 раз мы можем тянуть вот эту касру, вот эту и. Получается аллади ат'амахум мин джу'и وآمنهم من خوف. Аллади, как я уже сказал, вот это даль межзубная, касру тянем 6 раз. Аллади атто. Здесь мад мунфасиль, еще раз говорю. И следующее слово. Атто стоит фатха с хамзой, алиф, точнее, хамза и фатха. Фатху тянем, произносим мягко, а следующая буква, та, она твердая, она стоит с сукуном. Это означает, что когда произносим букву та, после буквы та должен быть призвук или о или у, то есть ато. Не надо и дальше идти, да, ат'амахум. Вот так, не надо оглушать, я хочу сказать. Надо подчеркивать, ато. А чтобы подчеркивать, вот как вы то произнесли, язык сразу же оттуда надо убрать. То есть ато. А если вы язык будете держать, вот так, это вы оглушили букву. Итак, ато,
ат-то-а. Вот теперь здесь смотрите. Вот первая фатха вот здесь стоит над алифом. Она мягкая. Ат-то. А вот здесь фатха стоит над айн. А буква айн, она гортанная. Соответственно, вот эту фатху мы должны уже через гортань или с помощью гортани произносить. Получается ат-то-а, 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 ат-то-амахум. Ху, она мягкая, вот как в этом случае было. Хум. А теперь здесь смотрите, над буквой мим не стоит сукун, хотя здесь сукун по идее должно быть. Здесь уже подсказка, что мы не надо читать четко. Здесь после буквы мим с сукуном, по идее здесь сукун, как я уже сказал, еще стоит буква мим. Грубо говоря, встретились две буквы мим. Их надо читать слитно, нераздельно. То есть не надо ат-то-амахум мин джу'ь. Это неправильно. Ат-то-амахум мин... Вот так. Здесь, кстати, ат-то, здесь калкала, я не сказал, а это идгам мислаин. Идгам мислаин. То есть две буквы мим, когда встречаются. Получается ат-то-амахум. Удерживаем мы. Удерживая, надо продолжить. То есть ат-то-амахум мин. Ат-то-амахум мин. Удерживаем и сразу же касру произносим. Ат-то-амахум мин. Здесь, смотрите, здесь буква нун стоит. Здесь опять, по идее, здесь сукун есть, должен быть, но его не поставили. Почему? Это уже подсказка, что не надо читать четко. В данный момент, когда нун стоит без сукуна, без огласовок вообще, у нас есть два выбора. Либо читать через нос, либо нун превращается в следующую букву. В данный момент нужно читать через нос, удерживая. Почему? Потому что после нун стоит буква джим. Это правило называется ихфа. То есть буква джим относится к правилу ихфа. Получается, надо ат-то-амахум мин джу'иу мин джу. Вот здесь дамму тянем два раза за счет того, что буква вау стоит без огласовок. Это мад таби'i мин джу'ин. Вот здесь теперь смотрите. Вот под буквой айн вот здесь стоит танвин касра ин. Но так как края этих танвинов неровные, вот как курайшин, вот обратите внимание, вот это танвин ин, от этого танвина ин отличается. Здесь края ровные, а здесь нет. Это уже подсказка, что ин не надо читать четко. Опять у нас есть два выбора. Либо читаем через нос ин, либо не. То есть звук «н» превращается в следующую букву. В данный момент звук «н» превращается в следующую букву, потому что следующая буква «вау». А «вау» относится к правилу идгам с гунной. Мин джу'иуа. Джу'иуа. Не джу'ин, а джу'иуа. То есть «и» остается, а «н», звук «н» превращается в «в», и «в» надо читать, как бы удерживая. Джу'иуа. Теперь здесь смотрите. Здесь вот алиф, но перед алифом они поставили хамзу и фатху. Когда вы видите хамзу и фатху перед алифом, это уже подсказка, что вот эту фатху надо тянуть два раза. Подсказки, на самом деле, в Коране их много, и их надо запомнить. Еще раз говорю, если перед алифом вы увидели хамзу и фатху, будьте добры, фатху тяните два раза. В данный момент ва-а. Вот эту фатху над буквой ва не тянем. Ва-а. Ва-а-ма-на-хум. Вот как здесь хум было, опять здесь после буквы мим с сукуном еще стоит буква мим. Мим с сукуном, почему я говорю, сукун не ставят, но по идее здесь сукун. Опять идгам мислайн, то есть надо слитно читать две буквы мим. Аманахум мин. А вот в отличие от здесь, смотрите, здесь буквой нун стоит, сукун не поставили, а здесь нун стоит сукуном. То, что сукун поставили,
И это уже подсказка на то, что нун надо читать четко. Мин. Здесь не надо удерживать мин через нос, да, или превращать в следующую букву. Мин надо читать четко. Ва аманахум мин. Это правило изхар. Мин хауф. Опять, если остановимся букву вау, с сукуном надо удерживать 4 раза. Это мадлин будет. А если вы решили продолжить, хауфи, по идее хауфин здесь, вот как джу'ин хауфин. Но здесь стоит одна уже, то есть танвин, мы знаем, что танвин двойная огласовка, но здесь одна огласовка стоит касра, а потом мим, буква мим. Что значит? Если вы решили не останавливаться, а продолжить, то есть продолжить следующую суру Аль-Ма'ун, вы должны мин хауфим бисмиллахи. Вот это и, а потом то есть звук превращается в Почему? Потому что после хауфин стоит слово бисмиллах, то есть буква после танвина стоит буква ба. Это правило иклаба, то есть вместо вместо Николай надо читать Михаил. Поэтому мин хауфим бисмиллахир рахманир рахим. Вот так будет. Но лучше, еще раз говорю, останавливаться и читать мин хауф. Я этот момент объяснил, потому что некоторые спрашивают, у меня не могут понять, почему стоит буква мим здесь. Итак, надеюсь, что здесь все было понятно. Теперь, как я уже сказал, каждый аят по 3 раза медленно буду читать, чтобы вы успели за мной повторять и закрепить эту суру. Бисмиллахир рахманир рахим. Лиилафи Quraysh. Лиилафи Quraysh. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف إيلافهم رحلة الشتاء والصيف إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت فليعبدوا رب هذا البيت فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الذي أطعمهم من جوع وآمنهم
Садакаллаху аль-азим. Надеюсь, что здесь все было понятно. Если что-то было непонятно, спрашивайте в комментариях, с удовольствием вам отвечу. Спасибо вам за внимание, доброго всем здоровья, до новых встреч. Ассаляму алейкум.